Уведомление, врученное о подозрении совершения преступлений, написанное по столу, я не просто так спросил, там очень много слов бескорыстных, низменных, попрекая интересы страны. Очень много желчи, ненависти. Вот страница 3. Он пишет: однако высшее руководство Кыргызской республики. Это что, знак X, Y? Это знаете, фамилия? Вы не можете ответить, что высшее руководство. Кто был у нас высшее руководство? Даже на этот вопрос не было. Я решил, наверное, следствие идет. Ну а что, по Бабану уже решили, по другому следствию идет. Как установлено, что бескорыстным низменным, попрекая интересам страны, вступил в преступную сговор. С кем я вступил в преступную сговор? Есть какие-то доказательства? Какие исключительные условия я создал? Я что, культуру соглашения сделал дополнительные? Я что, изменил эти условия? Я что делал? Она до меня работала. Я наоборот забрал эти 16 тысяч. Я наоборот их заставил, чтобы они открыли государственный фонд 21 миллион долларов. Какие исключительные условия? Я до комиссии поехал в этот фонд. И мое выступление, видеовыступление, что мы будем пересматривать это соглашение. Что нужно пересматривать. Что наши граждане Кыргызстана не заслуживают такое отношение к предприятиям. Страница 3. В целях своего преступного замысла и противодействия голосованию решили организовать прямое голосование. Я вам что, член парламента, что ли? Я вам что, какой-то исполнительный орган парламента, что ли? И что, если парламент переносит какое-то заседание, рассмотрение вопроса, это что, преступный замысел, что ли? Да, парламент сколько это дней переносит разные рассмотрения вопросов. Вы что, в каждом переносе будете преступный замысел усматривать, что ли? Что за абсурд? Каждый депутат имеет право выступить и сказать: я прошу этот вопрос перенести согласно регламента парламента. И парламент голосованием решает, ни один депутат решает. Вы что, видели план моего замысла, что ли? Вы говорите, замысел. Или вы видели мое вмешательство? ЖК в период 2010-2012 года, вы все можете подтвердить, что был единственный независимый орган парламент, который с утра до вечера поносил правительство, вы знаете. Несколько раз объявляли вотум недоверия. Вы знаете, Атамекен как меня критиковал. Как мы мародерство раскрывали, как они по лжи по мне проехались. Вы же знаете же, какой парламент такого премьера критиковал? Все остальное делалось по указанию президента. Того поставишь, они исполняют. Это единственный парламент, который показал, как может работать парламент. Как можно с ними договариваться. Я даже когда первым вице-премьером был, я вынужден был на 1 месяц уйти без содержания. Из-за того, что в парламенте тоже выступили против меня. А он мне с голоду депутата. Тоже страница 4. Вы откуда взяли, что у вас есть доказательства, что я провел сепаратные переговоры, чтобы они проголосовали против? Что премьер-министр сепаратные переговоры не проводит, если он переговоры? Почему вы сразу обвиняете сепаратные переговоры провел? Вы говорите, мне была отведена роль, он уже меня открыл роль, склонять отдельных депутатов голосовать против. Что у вас есть? Видео, аудио или доказательства? Что за абсурд? Кто мне какую роль отвел? Вы так можете сейчас парламент обвинять, и премьер обвинять, что он, допустим, парламент как голосует, что у него роль главы мафии. Пройдет пару лет, посмотрим, как что будет через обвинять. Что за думал, это именно общество сказано? Я вообще, вот надо уровень, вуз надо расформировать, как это закончить. Если это был выпускник вуза. Как это будет? Можно. Страница 5. Какой преступный заговор? Вы мне говорите, преступный заговор, с ними там, со спикером, принятие парламентом решения, оно абсолютно самостоятельно. И каждый депутат сам голосует. Что, силовые органы заставляют, что ли? Что, ГКНД их заставляла голосовать, что ли? Твой замок, коллега мой. Или Генпрокурор заставлял, пришел туда, сказал, не голосуйте за этот закон. Вы же единственно можете депутатам угрожать посадками, но не премьер-министр. Я как премьер-министр исполнил поручение ЖК, они привели, когда, 28-го, да, 28-го. Там надо выходные дни, я через буквально 5 дней я исполнил, создал государственную комиссию. Если я бы был заинтересован, чтобы оттянуть это дело, я бы, наверное, госкомиссию не создавал, наверное. Госкомиссии там четко сроки стоят, что госкомиссия до декабря должна вынести решение. В том числе комиссия по национализации больше. Я же сроки обозначил. Или, по крайней мере, дежурный планок, если я что-то нарисую.
Bir aydan keyin goskomissiya tuzuladi. Вы состав там видели госкомиссию? Что там? Нормальные люди, что ли? В состав приглашены были все, в том числе вот эта девушка-эколог, женщина-эколог, которая там на 5 миллиардов, она тоже член состава. Тимир Сареева я предложил возглавить эту комиссию. Почему? Потому что это один из отцов революции 2010 года. Политический лидер. Я же туда не поставил какого-то дежурного аксакала. Тимир Сареев, почему без принципом живущий? Вы говорите, что вмешивался в работу комиссии. Ну что? Во-первых, Тимир Сареев и там комиссия, они не позволят никому вмешиваться. Во-вторых, это 2 месяца. За 2 месяца у меня работа была туча, а не на комиссию смотреть. Тем более я поддерживал эту комиссию. Тем более состав комиссии был для того, чтобы увеличить роль государства. Как я могу вмешиваться? За 2 месяца. Страница 5. Какие незаконные материальные блага я от культуры получал? У вас что? Какие материальные блага получал? Я вот официально в суде могу обратиться с нашего голосования. Если хоть один человек скажет, что Бабану хоть сколько взять туда, я тебе подарю любое имущество. Я свои часа. Поэтому, сколько мне не лепят было видео, все равно Ахтал Шварцман, Максим Башков, Соромов, Тышков, Назада Башков. Какие преимущества я предоставил? Я что, новое соглашение подписал? Или преференции дал? Я, наоборот, единственный премьер-министр, который вернул государство в еще. Ну, что мне объяснять? И мне не могло смотреть. Кунтура был Менгеце. Поднимите материалы, когда я после Кунтуры был на месторождении Кунтуры выступал. Посмотрите, черный пиар, газета, как увеличился. Мне говорили, что это финансируется Кунтуром. После моего видео, вперед, поднимите облака, увидите, сколько материалов против премьера вышло. На информационных каналах и на газетах. Один пример, приведите хоть один президент или премьер-министр будет кричать, Барак Кунтур, Тахарана Тахаладу, претензию предъявил, все их принимали как гостей. Без бюджетной поддержки для малоимущих я заставил Кунтур создать фонд 21 миллион, шкалов, чтобы льготный кредит был суммирован, а вот то финансовый. Алана Гина, Бабан Кипина, Бабан Матаватаку, его тоже расформировал. Где эти остальные деньги? Он на Лагах был. Обвинение выстраивается, уважаемый судья, вот это очень важный момент. Это ящик Пандоры. Обвинение выстраивается из-за того, что парламент ЖК не принял основные депутатские комиссии. То есть, если депутатская комиссия, любая депутатская комиссия, они выносят в парламент. Если парламент не будет принимать эти решения депутатской комиссии, это дает основание следственным органам возражать о будущем упущенных выборах. Вы знаете, какие абсурды бывают там в депутатской комиссии? Депутаты, например, Гунавала, сейчас полез депутатской комиссии, там эти выборы. Вообще, вы потом предъявите исполнительным органам, а почему ты эту землю не забрал? А почему ты так перевел переговоры, что ли? Только единственное, парламент может принять решение, не депутатская комиссия. Депутатская комиссия выносит на рассмотрение. Парламент, конечно, принимает решение и дает поручение. Это 2 разные вещи. Если прокуратура, как я вам сказал, будет осуждать или предъявлять обвинение по непринятым постановлениям депутатской комиссии, это будет полный абсурд. Полный абсурд. Я не могу никак понять, за что меня обвиняют. Не могу понять. Вообще чуть это не. Он на гектар жерді алған үшін 21 миллион фонд түзген үшін госкомиссияны түзген үшін не қылсын керек? Если парламент комиссияның шешімін қабыл алса, какое решение должен был принять? Где здесь ущерб? Ущерб где? Совесть пускай заказано ордер. Поэтому, уважаемый судья, я вас прошу принять законное решение. Законное решение. Я никуда не собираюсь убегать. И никогда не уеду. Потому что здесь есть родственники, и это моя родина. Если бы я хотел уехать, я после президентских выборов остался, у меня возможности были. Кыргызстан единственная моя родина. Вся проблема – это любовь к ней. Оказывается, да, порядочные все вот негодяи просто не привлечь. Ну так же жить нельзя. Күнімес адамға барып отырыс қойып, без предъявления, вывеска тоқтатып қойып. Мемлекет мы заложили, это мы по каким законам живем? По каким законам живем? Уважаемый судья, прошу принять по закону. Я себя абсолютно виновным не чувствую. И чувствую предъявленное вот это вот уведомление о подозрении. Я думаю, этот документ будет иметь
очень серьезные последствия. И он должен это иметь последствия. Потому что, чтобы это беспредел, будущее поколение выпущает, да? Следователи поручение выполняют, судят независимо. Пусть так, уже сады, но уже Джапарта судят. Кто ответил? Ни один следователь не ответил, ни один судья не ответил, который осудил. А его судом, кстати, оправдали, вы знаете, духовно. Разве это не преступление, по факту? То, что следователь его обвинял. В отличие от некоторых чиновников, которые сейчас рядом ходят, я даже в Москве говорил, что он невиновен. Пока следователи, которые выполняют тупо поручение, выставляют обвинения, не разобравших, не доказавших, пока они не сядут в тюрьму, вот это бесстыдно становится.